Всем привет, друзья, вы на моем канале. И сегодня я сделаю обзор на ветер. Ветер — это такая штука, она вот тут воздух есть, и ветер его дует вот так туда и сюда. Вы можете сами делать ветер вот так. Он такой прозрачный, и он, я не знаю, откуда появляется. Также тут еще есть киська. И тоже дует ветер. Всем пока, подписывайтесь на канал, ставьте лайки, нажимайте на колокольчик.